Привет, друзья! Решила записать отдельное видео. Что меня к этому подтолкнуло? Значит, я рассказывала вам, что ходила к врачу, дышать было мне тяжело, кашель не откашливался, прошла флюорографию, все нормально. Но все равно какая-то вот боль в груди и в спине, хотя с сердцем я недавно делала кардиограмму, все нормально. Не откашливался кашель, какой-то тяжелый такой, мешающий. Значит, нашла я вчера одно видео с таким громким названием «Кашель уйдет за 5 минут». Там была показана дыхательная гимнастика именно для того, чтобы убрать кашель. Я попробовала. А что делать? Надо пробовать все. Я человек такой, который пробует. Если не подходит, значит не подходит. И вот, друзья, сделала я именно эту гимнастику вчера вечером. Утром встала, мне вроде бы, как показалось, немножко легче. Я сделала ее еще один раз. И сейчас я нормально вот дышу. Я очень удивилась. Исчезает кашель. Я почему хочу снять это видео и показать вам эти дыхательные упражнения? Потому как они мне помогли. Может быть, кому-то помогут тоже. Помогут и вам. Пробуйте. Это, конечно, невероятно, но факт. Давайте я покажу, долго не буду разговаривать. Я еще не полностью запомнила эти упражнения, но буду делать несколько дней. Значит, смотрите, первое упражнение. Исходное положение, как бы мне вам показать. Показываю на кухне, потому как я и делаю это все на кухне. Руки вот так вот перед лицом сложенные и локти как можно ближе друг к другу. Сейчас выдыхаем. И на вдохе разводим руки в сторону. Делаем все упражнения по 5 раз. Выдох. Вдох. Голову немножко запрокидываем. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. И еще 2 раза. Все, немножко руки расслабить. Второе упражнение, исходное положение, то же самое. Но теперь нужно делать наоборот. При сложенных руках вдох, при разведенных выдох. То есть держим вот так руки, вдох. Разводим руки, выдох. Снова. Вдох, выдох. И так 5 раз. Еще раз. Расслабляемся. Что хотела еще сказать, друзья. В этом ролике предупреждали, и у меня такое было. Может закружиться голова. Это нормально, потому как много вдохов и выдохов. Если закружилась голова, присядьте, немножко расслабьтесь. Эти упражнения можно делать как стоя, так и сидя. Руки нужно развести в стороны. Сейчас ладошки вот так вот. При вдохе ладошки будем поворачивать. То есть вот так. Как же мне вам показать, чтобы видно было? Вдох, голову запрокидываем назад и поворачиваем ладошки. Выдох, голову обратно, ладошки обратно. Вдох, выдох.
выдох. И так 5 раз. Теперь следующее. Руки немножко держим в сторону. При вдохе голову поднимаем и подбородок кверху. При выдохе опускаем голову, и чтобы подбородок касался вот этой вот ямки. И задерживаем на раз, два, три дыхание. Снова вдох, голову поднимаем, опускаем, прям прижимаем подбородок и задерживаем дыхание. Это выглядит так. Раз, два, три. Следующее упражнение. Руки держим вот так вот перед собой. Не высоко, не низко. На уровне груди. Теперь при вдохе руки поднимаем вверх. При выдохе возвращаемся в исходное положение. Так делаем 5 раз. Расслабляем руки. И такое же точно упражнение, только наверху еще будет до вдох. Что это значит? Исходное положение то же самое. При вдохе поднимаем руки. И еще один до вдох. То есть еще один вдох наверху делаем вот так. И потом выдох. Понятно? Сейчас вот делаем вдох. Теперь еще до вдох. И потом только выдох. Тоже делаем 5 раз. Расслабляем руки. И последнее упражнение, которое нужно сделать, ну, хотя бы минуту-две. Складываем вот так вот кулачок, руку в кулак. Ну, как бы оставляя небольшое отверстие в кулачке. Что делаем? Подносим кулачок к рту. Делаем вдох носом, выдох. Выдыхаем вот в эту дырочку в кулачке. Но здесь важно что? Вдох должен быть короче в 2 раза, чем выдох. То есть, если мы вдыхаем вот так вот, раз, два, то выдох у нас должен быть раз, два, три, 4. То есть 2 раза больше. Вдыхаем. Поняли? Вдыхаем и считаем. Допустим, раз, два, три. Выдох. Раз, два, три, 4, 5, 6. Или там короче. Допустим, 2, выдох 4. Вот таким вот образом. На самом деле, именно вот эта дыхательная гимнастика, то есть вот эти упражнения, занимают на самом деле минут 5-10 от силы. И я вам прямо рекомендую и говорю точно, что дышать мне сегодня легче. Нет, вот здесь ничего не стоит, на спине ничего не давит.
И я могу сейчас вдохнуть уже полной грудью. Так что попробуйте. Почему-то мне кажется, что и вам это поможет.